привет! Сейчас 8 утра, и первые 2 урока физкультуры у нас сегодня, так что я, наверное, на них не пойду на второй, и пока что я сижу дома, так что да, сегодня будет влог. Уже 8:38, и, наверное, через пару минут мне должно уже выходить, хотя сейчас посмотрю. Да, сейчас 8:38, так что, наверное, я уже пойду в школу. Нам лифт починили. Я вспомнила, что я забыла блок для зарядки. Блин, ну как я буду его заряжать? За телефон. Он же быстро разряжается. Ну да ладно, надеюсь, терпит. Будет биология. У тебя две двойки и ни одной ответки. Сейчас технология, и я сделала гуся. Гуся! Сейчас английский, и я на него сейчас, наверное, первая приду. Пойдем домой. Я сейчас иду домой с Яной. И, в общем, да, она меня впустит во двор, потому что я сегодня ключи забыла. Потому что она вкусная. Что ты? Вообще... Шикарный свет, да? Это шикарно, да. Вот, я пришла. Ну вот, я пришла домой. Меня уже тут любезно встречают. Ладно, я уже пришла со школы, меня любезно встретили. На этом я прощаюсь. Буду сейчас делать уроки и монтировать видео. Пока.